19 градусов 18 марта. На улице безветренно, запахи нормальные, радиация, значит, в норме, достойная, хотел сказать. Какие же сегодня праздники мы отмечаем? День воссоединения Крыма с Россией, День внутренних войск Белоруссии, День Парижской коммуны. Вот. Ставим на паузу. Начало Великого Поста, праздник. Ну и пошли дальше. Осетинская трагедия. Памяти победы при Чanakkale в Турции в 2015 году. Это получается царская власть еще. Ну и вот такие вот сегодня известные лица, знаменательные события. Всем хорошего дня, хорошей недели, хорошего настроения.